Здравствуйте, близнецы! Сегодня расклад для вас. Расклад на октябрь 2021 года. Как обычно, у этого расклада будет две части. Вторую часть вы найдете по ссылке, которую я оставила в описании к этому видео. Итак, давайте смотреть. Предупреждаю вас, близнецы, месяц октябрь ждет вас мощный. У вас очень много больших арканов и очень сложных, не то что сложных, а таких непростых, тяжелых, тяжеловесных больших арканов, как жрец, жрица, жрец. У вас выпадает колесница 2 раза, маг и волшебник у вас выпадает, какой-то мощный, возможно, душевный переворот, что-то вот какое-то мощное изменение ждет вас в октябре, вы к чему-то придете, осознаете, возможно, не будет еще, вы не будете притворять в жизнь вот это осознание чего-то, да, но каким-то образом ваши взгляды коренным образом изменятся, взгляды на себя, на свою жизнь, как будто захотите поменять все совершенно в своей жизни. Это касается не работы, касается не любовной жизни, мне кажется, это именно в душе, вы что-то осознаете, что-то поймете про себя, про других, и как-то по-другому начнете выстраивать свою жизнь. Вот это октябрь будет ключевым для вас, переломным, да, моментом, ключевым месяцем, судя по всему. Но давайте разбираться более подробно, близнецы, посмотрим, что ждет вас. Итак, энергия, которая будет сопровождать вас в октябре 2021 года, колесница. Колесница выпадает у вас также здесь, в раскладе, в позиции энергии, которая будет помогать вам. Что такое колесница? Колесница нам говорит о скорости, о динамике, о том, что что-то очень быстро развивается, да, очень быстро. Колесница нам говорит о том, что о внутренних противоречиях, которые могут существовать в душе вашей, да, и какие противоречия, которые вы попытаетесь как-то усмирить, да, прийти к гармонии, перестать желать усидеть на 2 стульях, определиться с чем-то, да, вот как мы видим здесь 2 коня, для того, чтобы колесница вперед бежала со скоростью очень быстро и без последствий, и не упала, нужно, чтобы они смотрели в одном направлении, да, вот так и у вас, этот душевный раздрай, с ним нужно будет покончить. Но, судя по всему, по вашему раскладу, все эти внутренние противоречия, вы с ними разберетесь, близнецы. Также колесница говорит о триумфе, о удаче. И в том числе, да, вот мне кажется, в вашей профессиональной жизни, касается колесница, также говорит об этом, в профессиональной жизни у вас что идет триумф, удача и успех, что-то вы завершите очень успешно, какой-то проект, какое-то дело, получите повышение, бонус, может, какое-то повышение по службе, да, вот вас в профессиональной жизни, мы сейчас вернемся к этой карте, ждет успех, да. Колесница также может говорить о том, что вот те начинания, к которым вы приступите в октябре, они, возможно, получат свою реализацию летом следующего года, в июле, да. Возможно, вы начинаете что-то сейчас, вот этот переворот, эти изменения, которые вы вносите в свою жизнь, они дадут результаты ближе к июлю следующего года. Такое тоже может быть. Но давайте разбираться более подробно, чтобы понять, что ждет вас в октябре, близнецы. Итак, центральное событие вашего расклада, центральная карта – это маг и волшебник. Что такое маг и волшебник? Маг и волшебник – это бесконечность, это бездна, из которой может возникнуть все, что угодно. Маг и волшебник говорит нам о том, что вы все можете, все у вас может получиться. Да? Вот что захотите, то и получится. Единственное, для того, чтобы у вас что-то получилось, нужно определиться, чего вы хотите, и как бы уже приступить к действию. Маг-волшебник нам объясняет, что у вас есть на руках все возможные ресурсы. Вот тут у нас и кубки, и жезлы, и пентакли. Да, и меч у вас есть, образно выражаясь, да, у вас есть ресурсы, у вас есть возможности, у вас есть какой-то жизненный уже опыт накопленный, да, вы все можете, все возможно. Маг и волшебник говорит о начале чего-то, маг и волшебник говорит о том, что вы в чем-то с чем-то определитесь, да, выберете что-то, да, вот как я вам говорила, вам как будто нужно будет этот душевный переворот, эти изменения, которые постигнут вас в октябре 2021 года, вам с чем-то нужно будет определиться, да, вот выбрать направление, в котором вы побежите, понесетесь и поедете на этой колеснице. Вот маг и волшебник об этом тоже говорит, да, о намерении. Такое ощущение, что в октябре вы как бы для себя с чем-то определитесь и что-то уясните для себя и установите намерение. Я хочу вот этого, я хочу изменить свою жизнь к лучшему, я хочу того-то и того-то. Вот маг и волшебник об этом говорит. Также маг и волшебник предупреждает вас, близнецы, для того, чтобы куда-то добраться вот на этой колеснице, триумфально куда-то приехать, нужно определиться, куда вы хотите приехать, и нужно приступать к действию.
Просто сидеть, рассуждать, размышлять, мечтать, визуализировать и так далее, это все ерунда, это не работает. Для того, чтобы получить конкретные результаты, нужно сделать конкретные шаги в направлении того, той цели, к которой вы стремитесь. И вот маг и волшебник – это положительная карта, но также она предупреждает всегда, говорит о том, что вы можете многое, опыт у вас есть, знания и так далее, но для того, чтобы это многое реализовать и к чему-то прийти, нужно сделать первые шаги. Поэтому карта вам говорит осторожно. Не оставайтесь в своих иллюзиях, мечтах, не знаете, эти техники визуализации, я представила, как у меня все хорошо и все у меня получится. Нет, это не работает. Для того, чтобы что-то у вас получилось, нужно предпринимать конкретные действия. Вот к этому вас призывают в октябре 2021 года. Не сидите сложа руки, близнецы. Так, что привело к этой ситуации, во что эта ситуация выльется? Что привело, это жрица. А во что выльется в тройку жезлов? Вполне логично, сейчас объясню почему. Что такое жрица, большой аркан? Жрица это тоже, да, это второй, это двойка. Двойка всегда говорит, вторая карта больших арканов, двойка всегда говорит о таком, сомнениях, необходимости делать выбор, таких сомнениях, да. Жрица говорит о мудрости, жрица говорит о очень сильной интуиции, жрица нам объясняет, может быть, мужчина или женщина, нам говорит о энергии очень спокойной, о очень таком состоянии спокойном, без суеты. То есть мы выбор делаем спокойно, все обдумав и размыслив, да, обо всем подумав, все взвесив. То есть жрица говорит о том, что это такое состояние, когда ты глубоко опускаешься в самого себя. Ну, то есть сталкиваешься с самим собой. То есть очень честно рефлексируешь по поводу того, что происходит в твоей жизни. И на основе этого делаешь выводы, решаешь, что делать дальше. И вот мне кажется, у вас такой был период саморефлексии, очень долгие размышлений, кто я, что я, для чего, к чему стремиться. Что-то вы о себе поняли, посмотрели в глаза своим слабостям, своим каким-то нехорошим сторонам, посмотрели в глаза своим ошибкам, которые были совершены, признали эти ошибки, и на основе этого вывода уже как-то определились, что делать дальше, что конкретно менять в жизни. Поэтому у вас тройка жезлов. Тройка жезлов говорит о том, что вы готовы к новому, отправиться в новый путь. Вы готовы к этим изменениям. Вы этих изменений не боитесь, вы смотрите им в глаза, вы поворачиваетесь спиной ко всему, отрефлексировали свой жизненный путь, что-то поняли о себе и не остаетесь в этих размышлениях, в этих переживаниях, в этих, знаете, таких самобичеваний. Это все оставляем позади. Сделаем выводы и очень конкретно, прагматично дальше продолжаем жить. Как я вам говорила, маг и волшебник вас предупреждает, вам нужно делать конкретные шаги. К этим конкретным шагам вы будете готовы, да, проведя эту немножко работу домашнюю, не то что домашнюю, такую работу над собой, определившись с самим собой, поняв, чего вы хотите, чего вы не хотите, что вы сделали плохого, хорошего в жизни, на основе этого вы как-то уже готовы дальше двигаться. Также мне карты говорят, возможно, кто-то из вас куда-то переедет, да, если говорить, не у всех, конечно, отразится в жизни, но может быть такое, что кто-то из вас намерение определиться, что я хочу жить где-то в другом месте, в другом городе, в другой стране, в другой квартире, в другом, куда-то уехать туда, где вы сейчас не живете. Такое тоже может быть, и, возможно, этот переезд, либо какая-то очень важная ключевая поездка, близнецы, у вас случится в июле следующего года, или где-то летом следующего года. Такое тоже может быть. Да? Вы прям готовы. Если вас что-то раньше останавливало, боялись вы, сомневались, то сейчас вас просто не остановить. Вы понимаете, что нужно сделать. Вы провели работу над ошибками, я забыла это выражение. Провели работу над ошибками, понимаете, где накосячили и так далее, и больше этого не хотите, идете дальше в светлый путь. Давайте смотреть дальше. Слушайте, и дальше путь будет прекрасным. Посмотрим. Смотрите, к чему будете стремиться в ваши намерения, стремления на ближайший месяц, это жрец. Что такое жрец? Жрец – это вера, да, в широком смысле этого слова, но не только вера в религиозном смысле этого слова, но и вера в себя, вера в свои силы, вера на то, что путь ваш будет светлым, и что вы добьетесь того, чего вы хотите. Жрец нам также говорит, он представляет, если символично выражаясь, мост из одного состояния в другое. И я вижу, что вы хотите из одного состояния перейти в другое. Как я вам говорила, работу над ошибками проведете и захотите что-то в себе изменить для того, чтобы этих ошибок больше не совершать. Да? Это нам жрец говорит
говорит об этом. Также жрец говорит о том, что вы хотите узаконить и либо улучшить отношения с людьми важными для вас, с семьей и так далее, и так далее. Может, живете с кем-то, не замужем, вот захотите выйти замуж, узаконить отношения, либо вот какие-то другого типа отношений, но именно узаконить, либо на свет их показать людям, рассказать, что вот у меня есть такие-то, такие-то отношения. В широком смысле этого слова, любовный, бизнес, возможно, у вас какое-то дело, вы им занимаетесь, но никто об этом не знает, и вы, может, стесняетесь, да, и вот вы об этом расскажете другим людям. Но в любом случае жрец нам говорит о том, что у вас как-то, я вот почему-то больше склоняюсь к этой идее о том, что вы провели работу над ошибками. Возможно, как-то раньше выстраивали свою жизнь не так, как нужно было, да, совершали ошибки, от этих ошибок открещивались, не смотрели правде в глаза, боялись этого, но в какой-то момент жизнь вас заставила столкнуться с самим собой, и вы, возможно, и это, возможно, как-то вас потрясло вначале, но потом вы пришли к выводу, что что-то в жизни надо менять, и вот как раз этими изменениями вы будете заниматься. Так, что вам может помочь? Поможет вам вот та же самая колесница, которую мы видели в самом начале расклада, и вот она здесь. Что она еще говорит? Она говорит, безусловно, как я вам говорила, о скорости, о намерении победить, о желании, мотивации очень сильная, вот это сильная о силе духа она говорит. А также она говорит о решительности. Вас карты к этому призывают, у меня такое ощущение, что раз вы уже определились, то давайте вперед из песней. Если уж решили намерение какое-то, определили для себя цель какую-то, поставили, то давайте предпринимайте конкретные шаги вперед. Вот к этому призывает вас колесница. Я вам говорила в самом начале расклада, вот о чем предупреждает как карта мага-волшебника, да, о том, что есть риск того, что вы останетесь в этих иллюзиях, только будете представлять себе, каким вы успешным станете когда-то через несколько лет, но никаких конкретных шагов в этом направлении предпринимать не будете. Вот карта вам говорит, если уж определитесь, то давайте садитесь в эту колесницу, запрягайте своих сфинксов либо своих коней и вперед из песни предпринимайте конкретные шаги для того, чтобы добиться того, чего вы хотите. Переехать, если речь идет о переезде, либо вот эту внутреннюю работу, которую провели, используйте ее и вот эти выводы, которые сделали для того, чтобы улучшить свою жизнь и отношения с окружающими людьми. Дальше. Давайте смотреть дальше. Дальше поговорим о вашей профессиональной жизни. Близнецы, у вас выпадает девятка кубков. Что такое девятка кубков? Это очень хорошая карта. Я очень люблю эту карту. Это такая карта, знаете, вот порядок навели везде, все приготовили, все убрали, дома чисто, блестит, и вы сели на диван и отдыхаете, и смотрите вокруг, и как у вас все прекрасно, хорошо и замечательно в жизни. Там дети сытые, там все с деньгами все нормально, друзья есть рядом, любимые рядом, и так далее и тому подобное. Жизнь просто прекрасна. Можно сесть, отдохнуть, посмотреть на результат своего труда и погордиться собой, ну и порадоваться. Да? Вот такое состояние. Будете радоваться. Вы получите то, чего вы хотите. Я вам говорила, по-моему, в начале расклада, что либо какой-то проект очень хорошо завершите, есть возможность получить бонус, получить повышение по службе. Но вот вы завершите какое-то дело и будете наслаждаться результатами труда этого дела. Не обязательно какая-то работа конкретная в офисе или в классическом понимании этого слова. Это может быть, это касается и людей, у которых нет классической традиционной работы, у которых есть занятия, наверное, например, хобби какое-то. И вот вы добились определенных успехов и результатов в этом занятии, в этом хобби, я не знаю. И вот сидите, смотрите на результаты своего труда и очень радуетесь. Мне показывают выставку. Возможно, кто-то организует выставку фотографий или чего-то еще. И вот будет ходить, смотреть, как люди восхищаются работами вашими, будете радоваться. Ну вот это хорошая карта. Вы добились, чего вы хотите. И вот здесь вот паузу такую, на паузу немножко поставили. И теперь отдыхаем, смотрим и наслаждаемся результатами собственного труда. Далее, что у нас дальше? У нас паж жезлов. Дальше у нас любовная жизнь, паж жезлов. Что такое паж жезлов? Паж жезлов говорит о том, нам говорит о том, что начинается новый этап у вас в отношениях. Возможно, для тех, кто одинокий, это может быть, да, новые отношения. Но для тех, кто не одинокий, возможно, да, какой-то есть, речь идет о начале нового этапа в отношениях. Возможно, вы, как я вам говорила, узаконите свои существующие отношения. И ваши отношения изменятся в лучшую сторону, да, перейдут на новый уровень. Вы к этому готовы, вы этого хотите, и вы это инициируете. Паж жезлов говорит немножко о наивности. Пажи это всегда немножко наивность, это, возможно, немножко страх, это немножко такой неуверенность в себе. Да, вот есть очень сильное желание, но это желание пока в действие не перетекает. Вот у вас есть риск, что ваши желания и намерения в действие не перетекут. Это касается и вашей внутренней жизни, и вашей любовной жизни. Вот будьте с этим осторожны. Я вам говорила, маг-волшебник об этом всегда предупреждает. Намерение есть, мотивация есть, а почему-то действия нет. Риск того, что действия не будет, есть.
тоже. Поэтому будьте с этим просто внимательны. Но паж жезлов — это прекрасная карта, это также карта весны. Знаете, если вдруг у вас в отношениях, вот вы уже женаты, все у вас, ну, уже женаты, оформлены отношения, и вдруг у вас какой-то период темный, наступил конфликт и так далее, паж жезлов говорит, что вот из этого темного периода зимнего вы выходите, выглядывает солнце, начинается новый этап, все цветет, видите, вот этот жезл, там вот там листочки появляются, начинается новый этап, да, хороший, спокойный, наивности, возможно, будет такой, вот романтики больше будет, вот такой хороший этап любовной жизни. У вас хорошо и в работе, и в любви, у вас все нормально. Дальше, что у вас дальше? В душе у вас тут жезл. Я вам говорю, вы провели действительно работу над ошибками, у вас действительно начинается новый этап, внутреннюю работу провели. У вас улучшатся отношения с самим собой, самой собой, будет больше гармонии, а также улучшатся естественным образом отношения с другими людьми. Вы даже будете удивляться этому, мне кажется. Туз жезлов о чем говорит? Туз жезлов говорит о новом этапе, о начале нового этапа, более яркого, более такого, вы будете более уверены в себе, будете больше радоваться жизни. Вот я чувствую, что как бы весна приходит, как у вас в личной жизни весна, так и в душе наступает весна. Тяжелый период завершается. Вот эта работа над ошибкой, она, возможно, вам далась тяжело. Возможно, кто-то из вас даже с терапевтом работал, с психологом и так далее, был, возможно, такой этап раздра и шатания. Этого этапа он заканчивается, он завершается, вам будет хорошо внутри. Чем закончится месяц? Четверка пентаклей. Вообще четверка, что такое четверка пентаклей? Вообще четверка пентаклей — такая энергия, вот я сижу на месте, мне ничего не нужно, никаких изменений не хочу, мне и так все устраивает, да, такая инерция карта, такая энергия такая, ничего не хочу, мне и так все устраивает. Но в вашем раскладе, близнецы, я ее вижу немножко по-другому. Я ее вижу, знаете, вот вы провели эту работу над ошибками, вы выводы сделали, изменения в свою жизнь начинаете вносить, увидите положительные результаты этих изменений, у вас в личной жизни начнет все налаживаться, в рабочей жизни начнется все налаживаться, и вам захочется, чтобы время остановилось, да? Бывают такие моменты, жизнь, остановись, мне так хорошо сейчас, я так счастлив, остановись, мгновение, ты прекрасно, скажете вы себе. Вот такое вот будет состояние, в конце месяца вам будет хорошо, и не захочется ничего менять не потому, что вам лень, а потому что и так у вас в жизни все прекрасно, вы там, где вы хотите быть, и вам вообще хорошо, замечательно, и все у вас прекрасно, замечательно, близнецы. Так, давайте мы с вами добавим больше карт для того, чтобы разобраться в вашем раскладе получше, и потом во второй части я буду их анализировать вместе с теми, кто ко мне подключится. Итак, я продолжаю, вернее, говорить о близнецах, пожалуйста, на следующий месяц, октябрь 2021 года. Подскажите, пожалуйста, центральное событие для близнецов, почему у нас здесь маг и волшебник? Почему маг и волшебник для наших близнецов? Потому что восьмерка кубков, да, какую-то ситуацию вы оставили позади, что-то такое грустное, плохое, что вас не устраивало, восьмерку кубков оставили позади для того, чтобы найти вашу девятку кубков. Возможно, кто-то из вас работу будет менять, либо, возможно, какую-то должность менять, с одной переходить на другую. Но сейчас будем разбираться. Итак, что привело к этой ситуации, почему здесь жрица, что привело наших близнецов к этой ситуации? Жрица, шестерка кубков, да, ностальгия, да, ну, будем разбираться сейчас. Во что это все выльется? У меня просто много сообщений сразу, и я прям не могу вам все их передать. Ну, давайте будем смотреть потом, по порядку давайте идти. Тройка жезлов. Во что это все выльется? Почему здесь тройка жезлов у наших близнецов? Тройка мечей. Ну да. Тройка мечей нелегкая карта, да, тяжеловатая, да, карта, потому что что-то вы оставляете позади, и вам будет тяжело повернуться, возможно, спиной и оставить что-то позади. Но это нормально. Так, давайте, к чему вы стремитесь? Будете стремиться. Почему здесь жрец? Скажите нам, пожалуйста. Жрец, мир. Слушайте, как замечательно. Действительно, некоторых из вас ждет счастливый брак. Вернее, оформление отношений. А там посмотрим, каким будет брак. Но тут какое-то оформление отношений идет. Для некоторых из вас действительно речь идет о свадьбе. Конкретно карты мне об этом говорят. Но сейчас будем смотреть. Я добавлю, может, еще больше карт в следующей части расклада, чтобы уж получше разобраться. На что вы сможете опереться? Почему здесь колесница для близнецов на солнце? Слушайте, вообще хороший месяц октябрь для вас. Вам нужно ковать железо ваше, пока оно горячо. Потому что потом будет поздно, близнецы. Если у вас какие-то есть задумки, идеи, нужно начинать их реализовывать прямо в октябре. Так, девятка кубков в работе. Что у вас такое? Почему девятка кубков в работе у наших близнецов? Потому что рыцарь кубков, да, одно дело завершили, сразу начинается другое. Что у вас в любовной жизни? Паж жезлов. Что это за новые отношения или существующие? Паж
жезлов, подскажите, пожалуйста. Луна. Ну вот я говорила, конфликты мутное такое, все это заканчивается. Так, туз жезлов в душе. Что вы там начинаете в душе? Что это у вас там за новый этап, близнецы? Ага, пятерка пентаклей. Слушайте, правда, у вас жизнь налаживается. Жизнь налаживается. Так, и четверка пентаклей. Почему сидим на месте в конце октября? Почему никуда не хотим идти? Близнецы. Ну, потому что и так хорошо. Королева кубков. Замечательно. А тут еще и шестерка жезлов, и десятка кубков. Слушайте. Я завидую вашему месяцу октябрю, близнецы. Итак, я буду дальше разбирать этот расклад. Если вы хотите слушать меня, продолжать слушать меня, проходите по ссылке, которую я оставила в описании к этому видео. Будем с вами разбираться. Все же остальные, если вы останавливаетесь здесь, спасибо большое, что заглянули. Очень рада была видеть вас на канале. Подписывайтесь, возвращайтесь. Еще раз огромнейшее вам спасибо. И до встречи в следующий раз. Пока-пока.